Псалом 99. «Воскликните Господу вся земля! Каким образом радостно!» Стих 2. «Служите Господу с весельем!» Как это важно! Второзаконие 28:47. Я практически помню то занятие, где я услышал этот стих, и как пастор Стивен сказал, «Мы должны служить Господу с весельем!» Это дух радости, признательности, благодарения. Служите Господу с весельем. Идите пред лицо Его с восклицанием, на английском с пением. Познайте, что Господь есть Бог, что Он сотворил нас. Мы приходим, мы поем и радуемся. Мы приходим пред лицо Его с восклицанием. Мы должны знать, что Он Бог. Мы готовы слушать. Будьте готовы слушать. Он Бог. Мы можем приходить в тишине к Богу с почтением. Он сотворил нас, не мы себя сами сотворили. Он сотворил наружное и внутреннее. Он помазал нас, чтобы служить Ему и познавать Его. Мы славим Тебя, Господи. Ты сотворил нас. Ты ведешь нас, Ты руководишь нами, Ты сотворил нас. Не мы себя сами сотворили. Мы не являемся самосотворенными людьми. Я не могу сказать, я самосотворенный человек, я сделал это и то. Я даже не могу дышать, если Бог не даст мне силы дышать, жить, двигаться, поддерживать мою сущность, познавать Его, радоваться в Нем, видеть, как Он действует, дает нам мысли, дает нам способность говорить, жить, двигаться, чувствовать, любить Его, быть исполненным Духом. Мы Его люди и овцы Его паствы. Стих 4. Входите во врата Его со славословием, на английском с благодарением. Это очень важно, входить с благодарением. Ворчание и сетование от плоти, негативное и критическое мышление. Я жертва. Это несправедливо, то, что произошло со мной. И так далее, и так далее. Совсем другое быть благодарным. Быть благодарным, что мы живы. Быть благодарным за то, что у нас есть. Быть благодарным за Божью благодать по отношению к нам. Считать наши благословения, осознавать. Входить в Его дворы с хвалою и с благодарением. Будьте благодарны Ему и благословите Его имя. Славьте Его, поразмышляйте об этом. Мы можем тихо размышлять о всех Его великих вещах. Стих 5. «Ибо благ Господь, милость Его вовек, всегда, снова и снова, снова и снова, снова и снова Он прощает меня, снова и снова, снова и снова, Его милость вовек, снова и снова, снова и снова». И истина Его в род и роды. Он продолжает пребывать и пребывать. Благодарим Тебя, Господи. Истина продолжает пребывать в род и род во все поколения. Благодарим Тебя, Господи. Милость Твоя вовек. Твоя истина продолжает пребывать в род и род. Благодарим Тебя, Господи. Благодарим Тебя, Господи. Давайте обучать наших детей быть очень благодарными. Давайте воспринимать Христа истинным объятием, не пребывая в духе возмущения,
не иметь духа возмущения, но пребывать в духе подчинения, благодарения, прославления, пения и любви в нашем сердце. Пусть мы будем прощать много, служить много, радоваться много в Нем. Он сотворил нас. Мы Его благодарные люди. Мы Его люди прославления, мы Его люди, мы наслаждаемся и радуемся в Нем. Он наш Бог, сотворивший нас. Это здорово. Благослови вас Бог. Спасибо большое. Благодарим Тебя, Господи. Благодарим Тебя. Аминь.